Приехала Рено с проблемой управления четвертой форсунки. Не шли импульсы на форсунку. Разобрались, посмотрели все, нашли, где была проблема, устранили. До этого машина стояла в другом сервисе, где-то около месяца. Приговорили мозги, кое-что еще другое, но это было ни при чем. Дело было в проводке. Все устранили, запустили. Свечи тоже были залиты водой. Сделали, человек уехал довольный.